Твою мать, блять, а! Приехали! Вон, смотри, какая глубина бабка стоит. О! Взял всех залил. Вон там лягушки. Что тут ездишь-то, полноиметь? Как? Нормально ты ездишь? Нахуй ты только, блядь, по перекатам-то ездишь? Всех уярил, блядь, и теперь сваливаешь. Тебя наказать за это будет? Ну что сваливаешь? Прямом, ебаный. А хули ехать 20 км в час, когда знак стоит 40, можно ехать. Ты ебанутый вообще, что ли? Ты видел там сколько воды, все придут, ты клёшь их, а ты охуярил там всех, блядь. И что? Да ничего. Ты что, камнями закидал, что ли? Едь своей дорогой. Если ты мне полный салон только захуярил, придурок, блядь. Не отзывайся. Молодец!